Баро узнает новость. Его жена родила двойню. Счастливый отец тут же отправляется в роддом. Джура сообщает Баро про тайник в доме Лексы. Лекса. Лекс обещал деньги Джуре в обмен на свою свободу. Но Джура и не думал помогать Лексе. Он решил, что деньги Лексы должны принадлежать табру Рамира. Однако Зарецкий предлагает отдать эти деньги на строительство конезавода в Сочи. Тамара дарит внуку и невестке дом. Она надеется, что в этом доме Светка будет счастлива с Рувой. Лачо прощается с отцом. Лекса гонит сына, но тот говорит, что любит его и никогда не откажется носить его фамилию.